Дунай гоняет. Кусочек гона. Дунай гоняет, у нас обед. Чага, рамен, печенье с йогуртом. Красота. Сыпет снежок. Кругом тропы, многослядица. Заяц не двигается, сидит. В такую погоду только с опытной собакой можно ходить на охоту. Вон заяц прошел.
Вот здесь сейчас заяц прибежал, сидел в ногах. Тут прям пришел, посмотрел, что тут творится. Поскакал туда прямо. И прямо. Снег все идет. Белый-белый зайчик. Тут метров 10. Метров 5, наверное. Гон мороватый. Мороватый гон. Многоследится, снег идет. Крепкие места. Заяц не ходит. Пробежит немного, собака слушает, сидит. К нему подходит, он опять уходит. Он на меня уже выходил в 5 метрах 2 раза. 31 раз. Вот время уже 4:44. Начали мы где-то в 1:20. В час 20. Сейчас темнеет. Холодно что-то. Пока ходил, промок весь, замерз. На улице вроде градусов 10. Сейчас покажу трекинг. А тут все из Бэгена 20 метров. Если приблизить, там еще больше дорожек будет.
Дунай. Дунай. Ай, блин. Все, понял. Поехали домой. Достаточно на сегодня.